Всем, короче, здравствуйте. Вот такая штука. Блинчит что-то в нем пиздец. Сейчас я его заведу. Я вот маленько подогрел, холодно. Все-таки минус 17. Будем разбирать. Холодно, блядь. 17 градусов мороза. Сам бы хрен его не разбирал. Предположение, третий цилиндр блинчит. Что-то им детонация дикая идет. Вроде бы из-под головок не видать, чтобы где-то выплехивало. Дымило. Короче, будем разбирать. Блять, тут опять сейчас все снимать. Пиздец. Ши поддон снимать. Скорее всего, башня, если поршня раздрочила. Ну, цилиндр-то я сверху откручу, а шатун отворачиваю в любом случае. Заодно и вкладыши посмотрим, что они там у него. В общем, такая песня. Горох, конечно, дикий. А когда он вчера при нагрузке застучал, это был вообще пиздец. На этом все. Пока.